В поселке Боровая Киевской области на волне обостренного чувства справедливости и законопослушности местные жители снесли подчистую строящийся храм Украинской Православной Церкви. Как заявляют участники погрома, эта постройка незаконна. Поэтому свою акцию вандализма они считают абсолютно обоснованной. Ми повинні поставили їх на місці. це дуже громада, що ради назавжди викорнути це російське кухню. Зараз ми будемо, будемо організовано. Тим більше, я хочу, готовує все незаконно, самоку. Немає ніяких дозволів. Вони понаглоду встали і будують. Клюють на наші котельні, обзивають, пасують, показують, рикаються, що ми на всіх вложили і плювали нас. Ми будемо будувати всі. Ми повинні так відсію. В мене є так минуто, що ми не є моє політику. А за її на свій кого там не зібрати. Зараз ми тут збираємося, йдемо в готу. Тут, люди, які там з ними говорить. Люди, будівельники, які займуться будівельними на роботу. Без розказки приходимо, зразу починаємо демонтаж того, що він зробив. Газоблоки б'ємо, знищуємо, що він не можемо можливо використати. верх знищуємо, знімаємо гнев то Не могли його знову використати і попереджаємо. Якщо це буде надалі, то знищимо під нолюся. По закінчення запалюємо шини, виконуємо гімн України і розходимося. Доброму і на доброму настрої. Змер! Стоит заметить, что громили здания не только недовольные жители городка, но также приезжие из соседних населенных пунктов, которых, казалось бы, не сильно должна волновать какая-то постройка на отшибе Боровой. Пришли из Василькова, с Фастова, с там из, из Червоны. Своего храма община Украинской Православной Церкви в поселке не имеет с 1995 -го года. Их церковь захватили представители Киевского патриархата. Все это время верующие проводили богослужение в частном доме одного из жителей Боровой. Летом этого года прихожанка Елена приобрела в личное пользование помещение на окраине села и согласилась передать его под строительство храма, так как местные власти больше десяти лет отклоняли просьбы прихожан на выделение им земли под строительство. Цей будинок я придбала в, ну, в приватную власть. У меня есть документы на куплю-продажу. Он по Паперам як загодпункт. Я хотіла його спочатку під склад, а потім у нас я прихожанка православної церкви Київської митрополії. І так як той хазяїн, де ми раніше в нього були в хатинки, нам показав на двері, ми. До мене підійшли люди із цієї церкви і запитали, чи не можна буде чи знімати у мене в оренду, чи якось догомовимося, щоб тут нам зробити поки місце для служіння. Поки ми ну, доб'ємось якогось виділення землі для цієї церкви, бо вже буквально йде 12 чи 13 років, добуваються, і землю не виділяють. Завжди на сесіях присутній. Батюшка, так в кавычках я его называю, что это батюшка из Киевского патриархата. И он косьми и говорит, что у нас в Борове церковь есть. Все документы на право собственности в полном порядке. Но кому-то очевидно не по себе от а той мысли, что православные верующие наконец-то будут иметь свою церковь. Пускай маленькую, пускай на отшибе под лесом возле железной дороги, но все-таки свою. Верующие по крупицам собирали средства для того, чтобы превратить это заброшенное здание, где все кишело использованными шприцами и бутылками, во что-то цивилизованное. Странно то, что строить храмы власти не разрешают, а вот вторгаться в частную собственность, да еще и уничтожать все подчистую, это абсолютно вписывается в правовое поле. Главное, в конце хором нужно исполнить гимн Украины. Вони кажуть, що ми будемо слідкувати, щоб вони не почали будувати десь в другому місці. Ну, Ми ж не Ракфейлери. Ви розумієте? Люди збирали по, по 20 гривень хто 100, хто хто скільки міг. Ці гроші збирались багато років, і воно ще все знищено. У нас немає грошей десь починати будуватись. І де землі вони ніде не виділяють нам. Так называемые общественные активисты притащили даже шины, чтобы сжечь все дотла, но пока что не решились. Только предупредили, что если строительство продолжится, то месть не заставит себя ждать. Остановить разрушителей было просто невозможно. Представители православной общины городка запуганы. Они не хотели ни комментировать, ни даже появляться в кадре. Некоторым сейчас даже угрожает увольнением с работы за якобы аморальное поведение. Уточним, что аморальным здесь считается быть прихожанином Украинской православной церкви. А этим людям еще здесь жить. В поселке, где всем руководит буква закона. Только какого закона, непонятно. Работники полиции, прибывшие на место происшествия, составили протокол. Но дадут ли ход этому делу, пока под вопросом. Ведь в акции также активно принимали участие духовенство из Киевского патриархата и местные депутаты. А с власти, как говорится, взятки гладкие.